последних метрах дистанции обыграл его Центурион. Ну, посмотрим, Центурион. Сколько ему уже у нас получилось? Флавтесу 7 лет, что у Флавтеса в этом сезоне есть одна победа в Грозном, одна победа Будем смотреть, в каком порядке находится сейчас Флавтес. Да, с другой стороны, он выиграл в 2018 году в возрасте 6. В 19 в возрасте тоже 7 лет. То бы нужно, знаете ли, именно чудеса демонстрировать. Бокс в цветах Аваза Исмаилова. Тут, кстати, противоречивая информация была по поводу казахстанской лошади. Был такой разговор, значит, может, были какие-то для этого предпосылки. Не может быть, а то официальная информация, что он снимается. Потом ее точно так же быстро отозвали. Отправляется в боксы у нас Стиль под седлом Мырзабека. Тут и счет должен у нас посередине между Серемеем и Стилем быть. Там же Томили Барс. Бешеная интересная скачка, без всякого сомнения. Томили Барс верен себе, упрямится при входе в боксы. Тот, кто видел его по работе, в принципе, довольно высоко оценил его форму. Ну, не знаю, фактор X, мы видели, что тренотделение КФХ ляжет ли в эту канву выступления здесь Томили Барс. Отправляется в бокс гастролер из Нальчика. Дрожности использовать в этом качестве Хамзата Улубаева. Ну и номер 12 Марк Аврелий, тоже в цветах КСК. Остается последним. И дан старт у президента Российской Федерации 2022. Вперед выходит Флавтес. Целая группа лошадей. Марк Аврелий, Дрэгон Кит. Между ними тут перед трибунами Флавтес лидирует под седлом Хамзата Улубаева. Тут же ряд КСК Ахмат. Полевой стороной Марк Аврелий. А третьим идет еще один Стиль под седлом Мырзабека Капушева. Втроем они лидируют. Тут же рядом с ними Дрэгон Кит, Барс, полевой стороной Пионер Гёл. Там же Найман. Ну, Магомед Капушев вдвоем диктуют довольно резвый пейс. Флавтес впереди, Марк Аврелий вторым где-то на третьем выходит Дрэгон Кит, четвертым Стиль, на пятом Томили Барс. На шестом Пионер Гёл. Там же Командор Стар, за ними Тамплиер, Бобровкин, Найман. Кучно. По противоположной прямой скачку продолжает вести Флавтес. И смотрите, Том подъезжает, сейчас выходит на пятое место, а вместе с ним Пионер Гёл. Скачку ведет Флавтес по бровке Стиль. Тут же Томили Барс и Дрэгон Кит и Пионер пытается подъехать. Продолжает лидировать Флавтес. Дрэгон Кит выходит на второе место. Дрэгон Кит выходит, Аврелий пошел назад, его объезжает Стиль. Полевой стороной Кобыла и Барс. Кобыла. Пионер Гёл выходит на четвертое место. Флавтес впереди, где-то в Дрэгон Кит. Денис Суханов на Пионер Гёл в посыле. На третьем месте Стиль, на четвертом. Далее Тамплиер пытается подъехать к лидерам, но он далековато. Флавтес продолжает лидировать. Оба жокея уже поехали в посыле, остальные тоже. Мырзабек вовсю уже на Стиле в хлысте. Флавтес и лошади преодолевают последний поворот. Флавтес лидирует на 3/4 корпуса, на втором остальные отстали. Выход на финишную прямую. Флавтес впереди. И тут же Дрэгон Кит атакует Флавтеса по финишной прямой. И, похоже, атакует успешно. Флавтес немного Кит. Где-то середина финишной прямой. Флавтес, похоже, отделался. Но тем вместе Стиль. Пионер Гёл четвертой. Флавтес приближается к финишу. Дрэгон Кит вторым, этим Стиль. И Флавтес таки выиграет приз президента 22. Дрэгон Кит вторым и Стиль третьим. Ну что же, Флавчал ему сделают в 2019-м Центурион. Сумасшедшая история на самом деле, да? Заходил на это дело в 2019 году. Не помню. Таки со второй попытки, пусть слабо удалось. Давайте еще раз посмотрим на решающие метры вице-президента Российской Федерации. Борьба по финишной прямой между Флавтесом и Дрэгон Кидом. Ну, каков От Флавтеса мы этого ожидали. Но Дрэгон Кит, в общем-то, лошадь из другой лиги. Тех в напряжении до последних метров дистанции. Якова Мана и Шипилова можно с этим поздравить. Кто бы мог подумать. Великолепное выступление. Похоже, вышел Серемей. Тоже великолепный результат. На финишную прямую Дрэгон Кит вплотную приблизился к Флавтесу, но Флавтес словно и не зачество. Шел своим ровным ходом, добавлял.
Спасибо большое, Максим. Рядом со мной находится тренер Саид Альвиров. Сейчас принимает поздравления. У него просто все телефоны